Находка свитков Мертвого моря ознаменовала собой значительный скачок в истории Библии. По крайней мере, отчасти благодаря тому, что в них содержатся свидетельства и сведения о жизни еврейской общины, живущей во времена Иисуса. Кроме того, свитки представляют собой буквально сокровищницу примеров состояния библейской науки в то время, а также взгляд на социальные и политические проблемы того времени, даже несмотря на то, что ученые до сих пор не уверены на 100%, кто написал и составил свитки Мертвого моря.